Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні з'ясовуємо, що таке енергетика людини та якою вона буває. А у другій частині нашої програми будемо робити дивовижні прикраси з полімерної глини. Тож дуже багато цікавого далі. Залишайтеся з нами. Ми дуже часто чуємо від людей, що у когось енергетика гарна, у когось погана. Проте, мало хто знає, що ж таке взагалі енергетика, та як зробити її або кращою, або все ж таки стабільною. Сьогодні про це нам розкаже наш експерт, біоенергетик Марина Артемова. Марина, добрий день. Добрий день. Розкажіть нам про таке нагальне запитання. Усі зараз знають про енергетику, угу. що вона є і у людини, і у місці, і Взагалі, Кожен предмет, мабуть, має якусь свою енергетику. Що ж це таке? Как мы знаем, человек существует энергоматериально. Для того, чтобы нам лучше разобраться, давайте посмотрим на это с точки зрения физики. Из чего состоит физическое тело? Из молекул. Молекулы движутся, находятся в движении, но их движет некая сила, некий энергетический толчок. То есть таким образом мы понимаем, что есть сама по себе форма, да, а есть энергия, которая ее движет. Если мы немножко глубже разберемся, то молекулы сами по себе, они же не плотно друг к другу расположены, они окружены пустотой. Глубже у нас находятся атомы. Атомы тоже между собой расположены на каком-то расстоянии, то есть существует некая пустота. Дальше у нас есть ядро атома, которое тоже окружено пустотой. В ядре у нас находятся Протоны, нейроны. И если мы вот так вот будем глубже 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 разделять на самое мелкое вещество, то мы э, обнаружим так называемую э, частичку по. То есть ученые физики пришли к этому и вот эта частичка по она имеет волновую структуру. То есть это информация. Таким образом ученые пришли, что материя состоит из энергии, а если более четко, то из информации. Но мы же помним, что каждая частичка окружена пустотой. Если мы, вот, к примеру, возьмем наше тело физическое и уберем все вот эти вот пустоты между атомами, между молекулами, то на самом деле самой материи окажется вот меньше, чем на кончике иголочки. На самом деле тяжело это уловить головой, но это так, это наука. То есть это можна физика, и все можно объяснить научной да. точки зрения. так же самое есть энергия, энергетический каркас, можно назвать его биополе, аура, как угодно. Это все одно и то же, энергетика, биополе и аура, это Конечно. просто назвы одного и да. того же самого. Да, Со соответственно. И вот эта энергия, на самом деле, она первична, потому что она и составляет энергетический каркас, который двигает э, материю, и именно от этого энергетического каркаса зависит состояние э, самой формы. Если вот разобраться, э, сама по себе ну, физические объекты, допустим, будет это тело или растение, состоят всего лишь э, в основном из 10 химических элементов в основе своей. Это кислород, водород, э, азот ну, там и так далее. То есть всего 10 химических элементов. Но какое разнообразие? За счет чего оно достигается? Сама по себе материя разновидность, если брать саму форму, это количество нейронов в ядре в зависимости сколько их то и получается разные свойства там материи. А само разнообразие, допустим, почему мы отличаемся от растения или от животного, как раз таки зависит от вот этого энергетического каркаса. И вот здесь видов энергии достаточно много. И от того, как они расположены, как они структурируют нашу материю, зависит уже растение, это животное, или человек, или камень. И вообще зависит, живая материя или не живая у нас получается. То есть -то не только человек имеет энергетику, а каждый предмет. Так Конечно. Же? Конечно, да, жить. только энергия она немножко вот это будет разная по по своему уровню, вот как допустим, радиоволна, да, если волны выше, есть ниже. И а вот А від они... чего це залежить? У нас, кроме того, что есть структура да, энергетическая, есть еще и нечто более тонкое. То есть в каждом человеке есть душа. И вот эти вот, скажем, более тонкие энергии, в данном случае у человека это душа, вот от этого и зависит, что мы человек. У животного немножко вот эта вот энергия другой вибрации, у растения третьей. Якщо говорити про людину, то у кожної мабуть також своя особиста енергія, енергетика. Від чого залежить вона? Смотрите, Сматрити изначально енергетичний каркас, ми вже проговорили, є основа. Как повлиять на нього, чого он зависит? У нас є мозг. Мозг ⁇ это такой приемник, который принимает волны. Мы с вами окружены различными волнами разной частоты. И воспринимаем мы эти волны, эту информацию посредством, ну, в основном, зрения и слуха. Зрение у нас настроено у людей в основном таким образом, что мы воспринимаем волны только диапазоном 400-700 нанометров. Выше и ниже спектр волн мы просто не различаем, не чувствуем. Хотя это можно развить. Вот, допустим, те же самые экстрасенсы, они могут видеть какие-то вещи, которых не видим мы. То есть это потому, что они развили в себе вот этот вот диапазон немножко шире. И мозг на самом деле посредством мышления посредством мысли позволяет нам управлять нашим энергетическим каркасом или аурой, или биополем. То есть все зависит от мозга, да? Ну, я бы сказала, вид от мысли, точнее. То есть мы же мозг используем посредством мышления. То есть если человек живет в позитивном, скажем, мышлении, в радости, в любви, он наполняет свой каркас вот этими, скажем, вибрациями светлыми, высокочастотными. И, соответственно, физическое тело зависит от энергетического. И если у человека вибрации высокие, то и тело у нас хорошо себя чувствует, оно здоровое. Если же человек много переживает, страдает, там, обижается, у него какое-то чувство неприятия, подавления, то есть любая негативная эмоция на ну, продолжительное время, то это очень сильно ослабляет энергетические каркасы, как следствие у нас ослабляется здоровье, физическое тело, и человек начинает себя плохо чувствовать. Вот обратите внимание, если мы сходим на какой-то, допустим, приятный концерт, где хорошая музыка, мы получили удовольствие, мы выходим как бы подзаряженные, у нас хорошее настроение. А если мы сходим, к примеру, на базар, и там энергетика уже немножко другая у людей, какие-то ссоры, склоки, то мы выходим оттуда несколько уставшими. Да, раздратованными. Да, потому что э, наша энергия соприкоснулась с чужими, с чужеродными энергиями, которые по вибрациям ниже, и, э, соответственно, мы выходим тоже в неком таком состоянии разбитости, потому что они на нас влияют. То есть физическое тело нам служит для того, чтобы нас защищать от механических повреждений, а энергетическое тело служит нам как бы защитой от э, чужеродных энергий, чужеродных влияний. Поэтому если человек хочет себя чувствовать хорошо, иметь крепкий, скажем, энергетический каркас, прежде всего он должен следить за своим мышлением, за своими мыслями, за своими эмоциями, за своим, скажем так, душевным состоянием. Это и есть самое главное, потому что мы управляем как энергией, так и, в общем-то, нашим телом через мысль. Других способов нет. По сути, если мы вернемся к христианству, там говорят о вере, то вера ⁇ это та же самая мысль положительная, которую мы удерживаем очень долгое время на одной волне. То есть мы во что-то верим, не сомневаемся, то есть эта мысль стабильная, и она начинает формировать какие-то позитивные перемены в нашем каркасе, в нашем теле, соответственно. А так как притягивается к нам то, что у нас самих есть, то и события начинают у нас притягиваться положительные приятные, которые нас радуют. И таким образом человек получает возможность управлять своей жизнью. Как взаимодействуют две люди? Например, у одной хорошая энергетика, вона жити радісно, а інша людина не така, в неї інша енергетика, вона більш сумна. Як будуть взаємодіяти ці люди? Чи можуть вони бути друзями або жити у родині в одній, наприклад? Звісно, можуть. На самом деле, складніше, звісно, коли два людина з отрицательними емоціями в місті. Коли людина сам по себе положительний, от він з утра встав, у нього хороше настроєння, хороші мисли, от це і є найкраща захиста. То есть когда мы заполнены положительными вибрациями, никакие отрицательные на нас повлиять не могут. Почему? Потому что положительные энергии, они, скажем так, по частоте выше. Ну вот, знаете, как радиоволна, да, если выше, ниже диапазон, они же друг другу не мешают. То есть если мы свои вибрации с утра немножко приподняли хорошим настроением, то тот человек, который с отрицательными, он немножко ниже нас. Мы, то есть мы не соприкасаемся, мы можем общаться, но каждый на своем уровне. А если, допустим, и я на невысоком сегодня уровне, и тот человек, то отлично мы друг друга можем ну, с другим про провзаимо... взаимодействовать. И если, допустим, этот человек испытывает негативную эмоцию, а я примерно с ним на одном же уровне, то я ее как бы могу тоже словить, прочувствовать, перенять. И у нас такой произошел негативный обмен, который усилил как его негатив, так и мой. Поэтому всегда важно не какие-то там искусственные методы выдумывать защитам, хотя их тоже можно использовать, ну, допустим амулеты какие-то э, формы защиты, но это все более, скажем, искусственный способ. Э, естественно, это хорошее состояние души, э, позитивное мышление э, и радость. Головне, гармонія всередині да, і тоді і оточуючі будуть відчувати цю гарну енергетику. Але все ж таки, як поводити себе з людиною, яка просто випромінює негатив? Ну, первый момент, надо подумать, вообще стоит ли нам с этим человеком общаться, или же, может быть, стоит просто ограничить общение. Это раз, не обязательно нам надо пытаться с ним как-то договориться и контактировать. Иногда стоит подумать о том, чтобы с кем-то ограничить общение, расставить какие-то точки. Если у нас, допустим, по работе не получается избегать этого общения, то лучше всего внутри этого человека не осуждать. Ну, скажем так, мы же понимаем, что человек, если не если он не гармоничный, то это у него внутри вот эта дисгармония. И на самом деле надо где-то внутренне просто пожалеть, что да, у человека что-то не складывается, у него где-то проблема, у него внутри э, дисбаланс. То есть внутренне как-то суметь его пожалеть, а внешне уже более ровно пытаться дистанционно с ним общаться по делу там, или какие-то у нас моменты. Если, конечно, человек пытается нас вызвать на агрессию, то тут надо, конечно, особенно, наверное, все-таки собраться, чтобы не повестись на эту провокацию. То есть это полная концентрация, надо просто держать себя в руках. На самом деле это очень сложно. Поэтому лучше, э, ну, не ждать того момента, когда это произойдет, а готовить себя заранее. С самого утра встали, улыбнулись, подумали что-то хорошее, попытались удержать хорошее настроение, и тогда уже на этом подходе гораздо проще будет и в самом разговоре удержать вот этот вот вот этот вот уровень любви, доброты, гармонии, и тем самым и самому не разрушиться и тому человеку не дать каких-то тоже своих отрицательных эмоций, не усилить их, не усилить его негатив. Потому что если мы усиливаем его негатив, то мы тоже как бы участник, получается, неважно, что он даже и зачинщик. Є люди з сильною енергетикою, а є зі слабкою. Як виявити, до якого типу відноситься кожен з нас, і взагалі, що це таке сильна енергетика та слабка? Ну, коли у нас сильна енергетика, ми навіть самі по собі чувствуємо, це бодрость, це хороше настроєння, коли хочеться діти, коли все інтересно. Тобто, тобто це... гарний настрій. Подвищую энергетику. Конечно. Так? И когда хорошая энергетика, у нас возникает чувство радости, счастья, без всякого повода. Там не нужны какие-то поводы, подарки. Мы просто радуемся. Мы живем, и нам все интересно, нам все хорошо, у нас много сил, нам хочется заниматься работой, творчеством, семьей. То есть это показатель высокой энергетики. Человек с низкой энергетикой будет усталый, у него будет депрессия, вялость, ему будет неинтересно, апатия, скука. То есть это все признаки низкой энергетики. Но на самом деле человек сам способен повлиять на свое биополе, на свою ауру, если человек чувствует, что он в таком состоянии отрицательном, конечно, первое, что надо это отдохнуть, потому что никакие практики, никакие ухищрения на, допустим, на когда человек в слабом состоянии, они не, ну, тяжело будет, ничего не получится. Поэтому первое, это надо выспаться. Второе, самое простое, это взаимодействие с стихиями. Поехать на природу отдохнуть, допустим. Если не получается куда-то выехать, можно в парк сходить, просто погулять самому. Допустим, как вариант, вода. Вода очень хорошо снимает негативную энергетику. Но не просто вода, допустим, мы же с водой каждый день взаимодействуем, но при этом может не происходить тех эффектов. То есть, опять же, надо включать мысль. Мы же помним, что материя и энергия мы управляем через мысль, через намерение. То есть стали под душ. И мысленно все сказали, вода меня очищает. Все, процесс пошел. И вот тогда действительно происходит вот некое такое чудо, когда мы выходим из души, и у нас полное ощущение какого-то такого вот состояния очищения, наполненности. Оном, да. Потом, допустим, можно сказать вначале, что вода нас очищает, а в конце сказать, а теперь наполняет положительной энергией, эмоциями, ну как вариант. То есть это то, что мы можем делать каждый день. И если мы это делаем осознанно, тогда есть и результат. Также, опять же, следить за своим мышлением. Чем чаще человек думает негативные мысли, тем его энергетическое состояние ухудшается, то есть происходит эффект накопления, и человек потихоньку, потихоньку, потихоньку сходит на нет, как следствие могут начаться какие-то депрессии, заболевания, и потом уже сложнее будет выйти из этого состояния. Поэтому желательно следить за своими мыслями практически ежесекундно, если мы хотим себя чувствовать постоянно в хорошем состоянии. Є таке поняття, як енергетичний вампірізм. Усі його чули, але можливо хтось не знає, що це таке. І взагалі, чи існує таке поняття, чи люди все ж таки вигадали його через те, що вони самі випромінюють якусь негативну енергію? Да, так, є таке поняття, при тому. надо отметить, что бывают вампиризм намеренный, а бывает, естественно, ну, скажем, человек не, не имеет каких-то планов, намерений другого вампирить. То есть он просто... Просто пись с ним, люди навечивая себя да. себе да. какой-то... То есть это человек, так? он, ну, вампир, он, в принципе, где-то, скажем так, в глубине души эгоист. в якому плані. Тобто він вообще не їй хоче, е-е, э, якби как бы, свої негативні емоції перебросити на другого. Тобто він може жалуватися тут так розказувати, і йому стає процесі легше, якби как бы, збрастовати частину свого енергетичного грузу на другого чоловіка. Це, скажем так, є естественний вампіризм. Він доволі таки распространён. Опять же, той же самый базар. Е-е, там это очень. Тобто yeah. коли людина хоче розповісти якісь негативні моменти свого життя, краще цього уникати. Ну, одно, смотря опять же, нельзя так э, в крайности, если человек просто поделился и, допустим, хочет какого-то совета, да, мы его можем выслушать. Но когда человек начинает, знаете, как рассказал один раз, потом второй раз, и по кругу весь вечер, знаете, как оно бывает, э, допустим, как девушка жалуется на, там, на своего парня, вот он плохой, он там пошел, и э, раз, рассказала. И потом весь вечер, и только и разговоров, что вот повторяется, как бы одна и та же ситуация. Вот это начинается уже вампиризм. Когда человек просто один раз поделился, и мы как-то вот посоветовались, посовещались, как в этой ситуации выйти, и все, и потом пришли на другую тему, это нормально. Если мы говорим о намеренном вампиризме, это когда человек понимает, что после общения с ним-то человеком ему становится легче и специально стремится к определенному общению или же к какой-то провокации, какой-то ссоре, тогда, конечно, здесь уже сложнее. С таким человеком надо стараться просто разорвать отношения и просто не общаться. Смысла нет, то есть объяснять что-то человеку, мы только можем еще усилить в этом человеке негативное отношение к нам и усилить вот эту вот негативную вибрацию между друг другом. А что биополя? Биополя это биополе? Биополе это энергетика, это такое понятие? энергетика, аура, да, то есть можно по-разному называть это и есть энергетический вот этот вот каркас нашего, скажем, строения, то, то что мы не видим. В этом, скажем, ну, если мы называем это аурой, да, в ауре существуют входы и выходы энергии. Это чакры? Да, так? мы называем это чакрами, каждая чакра отвечает за определенный вид энергии, который у нас входит. Где выходит их семь этих э, видов энергии, основных чакры расположен у нас в определенных э, точках. И в принципе э, есть специальные практики, когда мы можем научиться чувствовать эти точки работать с ними, потому что бывает, какие моменты. Сама чакра, она отвечает за вход и выход энергии, но она бывает, что работает дисгармонично, либо она немножко заблокирована, либо наоборот слишком она активно работает, что тоже вызывает дисбаланс. И как следствие могут возникать какие-то проблемки в соответствующих органах. Дезгармонія в організмі та хвороби, це може викликати. Так, да, да. так. Потому що в початку це виникає на уровні енергетики, як правило, а потім вже це проявляється на фізичному рівні. Коли дві людини взаємодіють, їх біополя також перетинаються. Чи не так? Конечно. Що виникає при цьому? Можливо, вони починають відчувати один одного. Чи який ефект? У нас э, наше поле энергетическое, оно немножко сложнее, чем, вот, допустим, та же аура, как мы, в принципе, знаем. У нас есть некие энергетические точки э, вокруг нас, их четыре. Ну, вот как вот у нас, допустим, четыре стихии, да, вода, земля, огонь и воздух. Вот так же, самое, подобно э, четырем стихиям, у нас есть некие четыре энергетические точки спереди, сзади и по бокам. Эти энергетические точки, они э, влияют на, наше настроение как бы на мысли, на какие-то наши вибрации. Вот передняя энергетическая точка, да, вот эта вот, она отвечает за такие вот положительные чувства, как любовь, доброта, искренняя взаимопомощь. Задняя энергетическая точка, она больше влияет за наше прошлое, она помнит все, какие-то события, ситуации. Левая и правая, они такие более земные, они человека, вот, допустим, правая, она дает человеку энергию, силу, но ну, и в отрицательном варианте она может человека провоцировать на агрессию. И левая э, точка, она может человека провоцировать, с одной стороны, на, допустим, когда мы занимаемся какой-то умственной деятельностью, она может помогать решить задачи, найти какие-то выходы, либо же в худшем случае может давать какие-то вещи, склонять к какой-то вот агрессии, хитрости. Так вот, какая-то из этих точек э, у человека развита сильнее другой, ну допустим, если я чаще думаю о хорошем, у меня развита передняя если чаще, там, допустим я пытаюсь кого-то обмануть, перехитрить, то левая, так же самое и вот к примеру у вас, и когда мы с вами общаемся в зависимости от того, что вы хотите от, от общения со мной, то включается та, соответственно, энергетическая точка и она настраивается на мою соответственно, эту же, и получается происходит как бы контакт э, вот, по тому уровню, по которому вот, идет намерение Поэтому если мы хотим, если у нас позитивный контакт, да, то мы общаемся, скажем так, через переднюю энергетическую сущность, и мы обмениваемся добротой, любовью, и нам потом мы себя хорошо чувствуем. То есть если у нас идет какой-то обмен через агрессию, включается другая энергетическая точка, и мы взаимодействуем через эту точку. Поэтому вот таким вот способом происходит обмен энергиями при общении человека. Дуже цікаво. Тобто людина нібито накрита таким своєрідним ковпачком та, Так, енергетично. Та. І чим вище, скажімо. уровень вибрации, с которого мы смотрим на человека, допустим, вот сейчас мы друг на друга смотрим с позиции третьего измерения, да, и мы видим вот физическое тело. Если посмотрим чуть-чуть выше с уровня вибрации, мы видим вот ауру, такой вот в виде кока, светящегося. Резноколерового. Да, с это. чакрами. Если еще чуть-чуть выше мы посмотрим на нашу конструкцию, она будет выглядеть в виде пирамиды. И как раз вот этими вот четырьмя точками энергетическими, о которых я только что рассказывала. И чем выше, тем будет сложнее конструкция выглядеть. Вот есть такой опыт, когда берут вот колонку и играет музыка сильная вибрация, и сверху песочком посыпают, может вы видели. И чем больше добавляют вибрацию звука, тем вот рисунок, то есть колонка начинает как бы немножко так вот вибрировать и складывается в такой рисунок, узор интересный. Чем сильнее вибрация, тем сложнее узор. Чим више, тим взагалі, виходить, таке такое интересное. так само і у человека. Наша конструкція намного сложніше, ми, на самом деле ніж ми знаємо і представляємо. Дуже цікава така версія з пірамідою та з таким дивовижним узором, який складає кожна людина. Та залишається небагато часу на останок. Таке запитання. Є речі, які людина любить. На навіть ця річ може бути негарною, але у людини до неї є якісь певні відчуття. А є гарні речі, які просто людина не приймає. Це також енергетика річі. Так, кожна річ має енергетику. Як з цим бути, як визначити, яка енергетика є у кожного предмету? Ну, от, давайте візьмемо примір, к примеру, з картини. Да? Человек, э, два чоловіка рисують картину. Один чоловік має талант, що говориться, від Бога. Він э, рисує, ну, як говориться, к нему муза прийшла в якомусь то вдохновенні. А другий чоловік, він просто технічно навчився малювати і він просто вот сидить і рисує. І от у нас вийшло, скажімо так, внешні дві однакові красиві картини. Ну, чим вони відрізняються? Э, Енергетикою. То есть тот человек, который рисовал в каком-то неком потоке вдохновения как говорят художники, он эту картину зарядил, в общем-то, энергетикой какой-то положительной, светлой радостью. А тот человек, который просто технически это делал, она, да, красивая, но она пустая, энергетики в ней нет. И вот когда мы, допустим, подходим к этим обоим картинам, то будет хотеться подойти как-то подсознательно именно к той, которая заряжена, от которой идет свет, хоть мы его и не видим. И так же самое, каждая вещь, она создается людьми в каком-то состоянии, даже если это э, слесарь там на заводе или какую-то там деталь изготавливают, да, в каком состоянии человек изготавливал эту деталь. Если он в этот момент был в состоянии гармонии, душевной радости, я не говорю даже там в молитве, это так уже выше такой уровень, то эта деталь, где бы она потом не стояла там в каком-то автомобиле на станке, она будет излучать эту энергию. И вот этот вот механизм, он будет лучше работать и дольше, чем та деталь, если особенно человек, допустим, стоял в негативе, он злился, он вспоминал какие-то ссоры, и в этот момент изготавливалась эта деталь, то она заряжена уже отрицательной энергией. И сколько будет существовать эта деталь, то есть из нее будет исходить именно отрицательная вибрация, которая будет в округе, скажем так, разрушать и создавать дисбаланс. Поэтому все зависит от того, кто эту вещь создавал и в каком состоянии это было. Поэтому каждая вещь, да, вот, да, это определенная энергетика Темний чи како-то може бути нейтральний. Я вам дуже дякую за ваші корисні поради. Гадаю, що наші глядачі зробили правильні висновки і тепер будуть дарувати лише щастя та випромінювати радість. Нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була Марина Артемова з дуже цікавими порадами. А прямо зараз сюжет про користь шоколаду. Бо за свята його немало ми з'їли. Тож сюжет. Вчені стверджують, що плитка шоколаду в тиждень і приготований з нього напій в середньому подовжують життя людини на рік і омолоджують організм. Насамперед, це завдяки тому, що в шоколаді є природні антиоксиданти, які захищають клітини від вільних радикалів, попереджують розвиток злоякісних пухлин і захворювань серцево-судинної системи. Шоколад рятує від інфаркту та інсульту. До такого висновку прийшов американський професор Карл Кін. Регулярность споживання цих ласощів нормалізує функції кров'яних пластинок тромбоцитів. Вплив шоколаду на судини аналогічний аспирину. Але без побічних ефектів. Професор стверджує, що шоколад обов'язково має входити у раціон кожної людини, навіть гіпертоніка, як засіб профілактики серцево-судинних захворювань. Шоколад даремно звинувачують у підвищенні артеріального тиску. Кофеїн, який дійсно може стати причиною гіпертонії, присутній у ньому у мінімальних кількостях. Тож два-три шматочки шоколаду не зашкодять гіпертонікові. З'їсти пів плитки шоколаду все одне, що випити келих якісного червоного чорного вина. Причому, чим темніший шоколад, тим більше у ньому фенолу. І не треба побоюватися, що шоколад або солодощі підвищать рівень холестерину в крові. Піднімає настроєння завжди. Це, по-моєму, найважливіше. У кого понижене давлення, трохи так допомагає. Шоколад, мабуть, полезний, але по-чуть-чуть. Астроту ума додається. Вважається, що виходить умственные способности, проще думать становится. Ну и вообще он вкусный, я думаю, приносит много удовольствия, когда его кушаешь. Черный шоколад от кариеса не возникает. Дает энергетический, он очень дает такой заряд энергетический, потому что даже у летчиков Великой Отечественной войны всегда была плитка черного шоколада. Настроение поднимает, энергию придает. Только плюс. Все спортсмены кушают шоколад и лимоны. Я люблю шоколад, потому что он вкусный. И я люблю шоколад пенистый, потому что он тает во рту. Поднимает настроение. Повышает настроение. Плюс э, хорошо влияет на кожу, если это натуральный шоколад. Наслаждение от него. Шоколад настроение поднимает. Он способствует получению счастья. Также шоколад приносить удовольствие, і навірне це просто вкусно. Шоколад що він дуже вкусний. Я слышала, що от кашля очень полезен, а он полезен для зубов. Любите всі шоколади. Головна складова шоколаду масло какао. жир рослинного походження, де немає так званого поганого холестерину. Навпаки, шоколад багатий на стеаринову кислоту, яка чистить судини. Шоколад також багатий кальцієм, магнієм і фосфором, завдяки яким ми стаємо красивішими і розумнішими. Фосфор живить мозок, магній регулює клітинний обмін, кальцій забезпечує міцність кісткової тканини. Тіанін, що міститься в шоколаді, має антибактеріальні властивості і перешкоджає утворенню зубного нальоту. Фосфати і фтор укріплюють зуби. Таким чином, шоколад ніяк не може стати причиною карієсу. Чому його не заслужено звинувачують? Мабуть, одна з найбільш цінних властивостей шоколаду його здатність піднімати настрій. Якщо ви у смутку або печалі, з'їжте шоколадку або шматочок шоколадного торту і життя стане кращим. Тож піддавайтеся маленьким слабкостям і отримуйте задоволення від життя.